Имеем автомобиль Chevrolet Tahoe 2005 года. Проблема с гидроусилителем. Поменяли насос. Причина была отсутствие усилителя руля. То есть руль крутился достаточно туго. Поменяли насос на новый, запустили. Появился стук в насосе в новом. Подумали, что клапан стучит. Поменяли клапан, стук не ушел. Пошли в обход гидробуста. Гидробуст отключили. Подключили только к рулевому редуктору. Стук не ушел в насосе. Решили поменять рулевой редуктор. Благо был в запасе. Поставили новый редуктор. Все, запустили. Стук не ушел. Собственно, какой имеем стук? Сейчас услышите. Когда запускаем, стук не проявляется. В принципе, его не слышно. Только начнем поворачивать рулем, либо нажимать на педаль тормоза. Сейчас он еле слышен, но только прогреется жидкость. Все громче и громче. Мы вращаем рулем. Теперь нажимаем на педаль тормоза. Так, теперь попробуем газовать. Почему грешим на насос? Открываем бачок. Даже видно, как вибрирует шланг высокого давления. Еще раз. Сейчас стук отчетливо слышно. Нажимаем на газ, стук пропадает. В общем, собственно, такая проблема.